тебя с янтарем? Прости, пока нет. Но мой помощник устроил очень много шума. Уверена, все будет в порядке. Ты, главное, держи свою псину на привязи. Он славный мальчик. Послушный. Ладно, оставь пса. Но не жалуйся, если он тебя покусает. Серьезное. Трудно быть нянькой, да? Эй, Ада! Ада! Супер. Как всегда. Есть новинки, чужак. Тебе понравится. Привет. В продаже есть очень редкие вещи, чужак. У меня все товары высшего качества, уверяю тебя. Запасаешься, пока можешь? Разумно. Приходи в любое время. Привет. Этот товар у меня есть не всегда, чужак. Приходи, когда у тебя появятся деньги, друг. Нам все равно, рубины или рванина, разница лишь в цене, которую мы назначаем. Ох, спину жутко ломит. Что поделаешь, старость не радость. Хе-хе, мудрый выбор. Избитые слова, но все именно так. Что, это все? Поосторожней с этой вещью. Это очень тонкая работа. Добро пути.
Да. Вот так.
я случайно. Я гляжу, ты выполнил просьбу. Отлично. За хорошую работу надо хорошо платить. Что покупаем? Что-что? Как нам удалось добыть все это? Лучше не спрашивай. Интересный выбор. Приходи. В любое время. Привет. Итак, чем я могу тебе помочь?
готов купить почти все. О, куплю по высокой цене. Тебе важнее деньги или жизнь? Выбор прост, друг. Плевое дело. Чем еще могу услужить? Все, что есть перед тобой. Твое оружие в надежных руках. Я все сделаю. Только там не убейся! Привет!
секторов позвать. Thank you.
Черти, рыцарь из тебя так себе. Твоя принцесса оказалась весьма упорной. Должен сказать, она доставила немало хлопот.
потрепали. Эшли! Леон, стой! Нет, не подходи ближе! Что с тобой? Берегись! Да-да, продолжайте. Нет! Не противься, милая. Так ты лишь усугубляешь свои страдания. Прошу! Прошу! Больной ублюдок! Акинос деспедимос, сеньор Кеннеди. Yeah.
Держись, Эшли. Я иду к тебе. Испустил дух? Удачно приземлился. Что это?
что ж такое? Пушки и игрушки рифмуют не зря, чужак. Идти дальше. Привет. Я продаю много отличных товаров, чужак. Забирай. Это очень тонкая работа, чужак. Малым можно достичь многого. Вот увидишь. Хорошее оружие компенсирует недостаток навыков, друг. Дивлю, привет. Нам все равно, рубины или рванин, спасибо. Спину жутко ломит. Что поделаешь, старость не радость. У тебя нюх, чужак. Привет. О, что покупаем? Ха-ха, ну ладно. Thank you.
Thank you.
полное безумие. Карамоны. Поиграть в прятки, да?
Где ты? Этих игр. В
же, как наша новообретенная дочь. Она влилась в нашу общину, и теперь она с нами одной плоти и крови. Преданный слуга укажет ей верный путь. Ступай! Избавь этих блудных детей от их мучений. Слушаюсь. Много не возьму.